ребята. Задний ход машина пошла. Поехали! Вот мы первый раз ступила наша нога на яхту Валерия Железного, писателя, яхтсмена и путешественника, да. Который даже в Антарктиде был. Такие мы молодцы. Это Да, вообще да, поймали лето, солнце, и вообще все. Чопа запросто на яхту ходит. Такое ощущение, что он мяукает по своему хозяину. Чопа, тебе привезли друга. Подружиться нужно. Не знаю. То есть мяукает, мяукает. По идее, видишь, не дается. Смотри, не хочет, чтобы ты. А этому дается, Валерия. И больше никому пока. Вот И в общем 3 часа ночи, темно, там хрюкают. Тут что-то плюхнулось слева от палатки ночью. Видно большое тело какое-то чье-то. Ну, то есть все-таки ты справляешься один. Ну да, пока. Здесь на этой лодке все сделано под одного человека. Это шедевр! Понимать надо! В моей гармонии душа такие песни поет, что всем потом плакать хочется. Итак, ребята, мы сейчас уже находимся на базе Сильвера. Вот здесь так ребята приезжают на машинах, берут лодки, моторы, ну, со своими сейчас еще приезжают и едут по островам. Вон он стоит, его яхта. Вон, видишь, вот на другой стороне, вон. Он сейчас подъедет уже. В общем, вот такая история. Сейчас за нами Валера подъедет на яхточке. А ребята еще едут, Игорь и Александра с Маришкой. Они едут из Питера, из Сертолова, через Приозерск на машине. Наши вещи там тяжелые тоже едут. Слава богу. Там такой тяжеляк у нас, продукты на 2 недели. Вот. А мы добирались, дошли, значит, с Финляндского вокзала и прям до Кузнечного, и там на такси мы взяли за 600 рублей такси и 572, по-моему, электричка. То есть вот мы сюда доехали, но приблизительно за 1200 рублей. Наши вещи минимум. По мороженому уже очень вкусному съели. Никас шоколадная, я крем-брюле. Вот здесь цены ого-го. По 110 рублей в вафельных стаканчиках. Такое мороженое. Дешевой вяленой рыбы там не было в этот раз. Мы когда ехали в электричке, я проходила, только запах такой рыбы, смотрю, там какой-то мужчина прям точит рыбу. Разложился, большая рыба, он там кожу снял и сидит такой довольный, летает. Это вяленую? Вкус, конечно, крутой. В Киниеме мы как-то отъезжали или приезжали, да? Нет, сюда мы тоже приезжаем. Так что места уже знакомые. Слушай, Коля, а вот смотри, вот это что за база? Интересно. Помахать руками, а потом танцевать. Вот Валера подъехал на яхточке, но на моторе мы будем. А это все сильно. Потому что здесь залив небольшой, маневрировать можно. Смотри, сколько села на одну лодку маленькую. 1, 2, 3, 4, 5 человек. А нас сколько? 3, нас 5, 6 нас с Валерой. Приключения и путешествия. Да. Все так. Валерии надо помочь пришвартоваться, видимо, сейчас. Так, что делать? Мелко кусочек. Ага. Носом сел на ней. Сейчас посмотрим. Нет. Едет. Шевелится. Ага. Все так страшно. Кричал такой. Еле держится. Это издалека кажется, а так ничего вроде держится.
Так, теперь с этой стороны давай. Я отойду. Нет, пойдет? Пойдет. Нет, слушай, она оборвется. Она вон еле держится. Да. Ага. Так вот мы будем тянуть. Ага. Да, с той стороны. Так. Так, ребята, прошли по трапу вот этому. Я уж не снимала. Ну-ка, скажи мне, где матросы? Матросы один за другим идут по трапу. Эквилибристика была, да. И вот мы первый раз ступила наша нога на яхту Валерия Железного, писателя, яхтсмена И и путешественника, путешественника. Да. который даже в Антарктиде был. А я вчера встретил как раз Сашу Новикова. Смотрите, приборы. Организовывал 200-летие Вот здесь вот. открытия экспедиции Близгаузена и Лазарева. И он тоже там бывал. Вино. Бинокль тут вот есть. Настоящий постелька. бинокль. Давай поглядим. Я уже стою у причала Сильвера. Ага. Ой, как видно хорошо. Да, морда щуки. Да, как будто пластинка, но это стиральная машина. Вот такие приборы. Вот. Говорят, что мы на мель сели и вот как вошли. И вот он сейчас старается нас как-то это, пока еще не больше людей стало. Мотором. Снял. Мотором сейчас попробуем. А трап? Трап сняли. О, пошла. Сошли с мели. Рыба может быть на этой глубине, на этой глубине, на этой глубине. А вот мы сейчас И пойдем, ты в эхолоте увидишь. Ага. Она где-то от 15 метров и ниже сидит. Я пытался. На донку кидал, и разные, и червяк, и, Это в и отвес. креветку. Все, не берет. Хоть ты тресни. Ничего себе. Вот. А кто там в основном? А я откуда знаю? А, Там не непонятно. написано, там Непонятно. рыба. Вот. Режим Единственное, идентификации. туда если сеть забабахать на самое дно, ну попадет в сеть, конечно. Но за сеть можно и Штраф нарваться, получить, да, да. потому что тут иногда рыбнадзор, я видел, лазит. 20. Ой, как-то надо бы ее взять так, чтобы... Ой, елки, блин. Слушай, эта кружка-то такая... Ай, мамочки мои. Так, сейчас у нас... Насколько я 15. сюда подошел? Примерно, ну в 2, наверное, да? Слушай, пить-то из нее как. 2:15 Ёлки-палки. приблизительно. Хорошо. Вот так вот. Значит, так, напишем. 4. Настоящие капитаны. Ой, мамочки, какая. Как из нее пить-то из... Так, вон там народ пришел. Ку-ку. Друг друга снимаем. А главное котик. Такие мы молодцы. Это Да, вообще да, да. поймали лето, солнце, и вообще все. Да. А это у нас 7-й пассажир, котик. Нас всего 6 и еще малышка. Да, и маленький, очаровательный. Маришка, привет. Такими Приветики. добрыми глазками. Ага, 2 месяца ему всего лишь. Да, он маленький. Мы его попоили немножко водичкой, чтобы А. он не перегревался. Мы там не стоим, мы только сидим на своей лодке. Смотрите, солнечная батарея есть. Потом сачок. Вот этот руль. Вот. А под рульку, по-моему, под рульки здесь нету, только все вручную. И здесь, как сказал Валера, маленькая, всего метр лодки. Маленькая осадка. Вот какой-то прибор еще тоже. А, это компас. О, молодец. Молодец. Открываешь сезон на Ладоге. Вот такой у нас теперь пловец. Как водичка?
Водичка отличная, слушай, опять теплая вода в Ладоге. Это только здесь. Это немыслимо, немыслимо. Розовая была вода от заката, просто ночами купались, так красиво. Это вообще как будто Коктебель и Север соединились. Ага. Видите, спать можно. Вот тут человек спит, ему свежий воздух. Очень вкусный чай заварил Коля. Хороший. Шен пуэр. Зеленый пуэр. Алюська тащит самое тяжелое. Это Маришка. А как зовут котика? Ребята, задний ход, машина пошла. Поехали! Ну что, пока бухта Сильвера. Здравствуй, Ладога. А Николюсенце сидит с таким прекрасным белым платьиком. Смотрите, это промышленные штуки в пристани. А вон там большая гора с щебенкой. Карьер. Гранитный карьер. И сюда приходят корабли и их загружают. Вот что это. А вот это что, Валера? Заброшенный причал. Ага, заброшенный причал. Котика, потому что я его ушки закрыла и глазки, и он уснул сразу. А так мяукал, куда-то бежал. Проснулся, все, спим. Котик. Ушки закрыть и глазки, тогда вот он спит. Ага. Ребята подъезжают. Ага. Молодцы, вы меня спасли, а то он прям уже все рвался. И вот здесь тоже вон бутылки, видишь, накиданы, там тоже камни. Я себе, чтобы самому там не сесть. Самое удивительное, я говорю, программа компьютерная работает. У меня бабушка Котельникова родилась. Или родилась, или вот жила. Ой, спитничок Да. Котик, тихо, не упирайся, проснулся. Ну, сейчас некому, конечно. Некому, да. Питать нету. А теперь у нас губернатор вот этого острова Валера Железный. Временно исполняющий обязанности. Как этот говорил, Дон Кихот Ла-Манский, сделаю тебя губернатором острова. Да. Игорь, выскочишь, да? Придержишь. Нет,
это, может, он потрогал лапкой, да? Нет, он не понимает. Просто потрогал, мне кажется. Он не, Чопа-то не боится, Чопа как бы территорию свою. Это думает черный то, что главный, и его это столкнуло. Да, вот да, так вот да, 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 да. перекатился. Так он, конечно, конкурент пришел. Он, видишь, на него как мяукает. Надо постепенно, чтобы привыкли. А этот-то Получишь черный. испугался. Это Чопа, тебе привезли друга. Подружиться нужно. Надо здесь. А этот у меня шипит, а на меня. Так, вот я перешла бухту с другой стороны. Наверное, мы где-то там будем становиться. Идти, или, в общем, вот так. Наступил, ребята, чудный вечерок, еще даже приступается. И вот Игорь нам сейчас показал эскимоса наполовину. То есть перевернуться. Эскимосский переворот. Да. Надо ее еще перевернуть. Опа! Обратно теперь. Не, можно не делать. То есть без дна обратно не перевернуть ее. Так она как плод. Ага. Даже у меня никаких шансов. Ребята, вот здесь вот дом. Там котенок сидит, беленький наш. Тут Ликуся. Вот, хорошо здесь. Так, здесь варится у нас курочка сегодня. Так. Вон котик мяукает. Так. Вот окошко. Вот здесь. Обратите внимание, ребята, с дырками лодка и для горных рек хороша. Да, для горных рек. Чопа запросто на яхту ходит. Такое ощущение, что он мяукает по своему хозяину. Юрий, который сделал весь этот остров. Это его котик. У Юры больше нету на поверхности земли. Он в апреле этого года ушел из жизни. Сегодня мы будем его немножко поминать. Мы были у Юры. Был как раз день рождения его брата. И здесь отмечали, стреляли из пушки. Вот, на ютубе есть видео про этот остров. В секретном острове, ребята, где живет один человек. Такая сосна пробирается сквозь скалу. Здесь пушка, с которой мы сегодня в честь дня рождения будет выстрел. А здесь идет какой-то еще продолжаться. Вон еще мортира. Хозяин бывший спецназа. Так, вот тоже сосна. Здесь можно любоваться. На стуле сидеть. Да. И Коля там про моряков поет. Просто предки этого человека были моряком. Отец. Топкие болота в порту небесного флота. Так, сейчас будет. Есть ширка 6-летия брата! Огонь! Твою! Ой, мамочка!
Господи. Здрасте, какие. А куда ядро-то улетело, интересно? А ядра там нет. Там внутренний затон. А я думал, куда ядро улетело? Какое ядро здесь? Здесь все безопасно. Все безопасно. Все безопасно. Дубль номер 2. Нет, уже не 3. Капсулы нет. О, нифига себе! И еще что-то отлетело прямо вот здесь. А что это было? Что это было? Вот такой вот паралич. Туманчик, смотри, смотри. Смотри, здесь, прямо здесь начинается вход в туман. Так это дым. Это сюда дым принесло. А вот здесь, вот, смотрите, Нет, можно это туман. спускаться. Вот Смотри, сюда. это туман. Вон он там уже. Вон, смотри, там туман от дождь, влажность. Ну, может быть, да. Вот здесь начинается Я вход. посмотрел твои. Может быть, да. Хорошо. Такой громадный каменище. А это вот домик. Ребята, дождик. Это мы сейчас развернемся, там, это мы ягодный остров. А вот наш, о, палатка наша желтая видна. Наша желтая палатка. Ну, она же легкая. Лодка. Катамаран. Сопротивление воды. Что это за... Это вот знакомые, они в Москву переехали, раньше жили в Питере. Вот приехали тоже навестить остров. Какой-то, наверное, мощный мотор. Мощный, да. Ага. Лошадей 50-60. Шугаил. Там это. Я думал, они туда хотят. Полета. То есть ты как бы... Эта лодка, когда она выходит на глиссер, она совершенно по-другому себя ведет. То есть она скользит в воде. Это называется глиссирующая. И это ощущение, как будто ты летишь вот над водой. То есть, когда ты там сидишь. И сейчас она еще гладкая, и прям вот совершенно не чувствуешь вот этой волн. И прям полет. Ну, здесь очень мощный мотор, да, поэтому Да, скорость здесь очень такая, да? мощный мотор, да, серьезная лодка. Ну, круто. Ну, можно и на маленькой, если Ага. людей мало. Ну, мы, помнишь, на твоей по волнам, как мы неслись, ну. это было что-то. Правый солдат шли, когда так не было, чтобы никак Круто. Мы Примерно. выходили на глиссер? Нет, тогда не выходили, мы были перегружены. Вот поехали, ребята, Вот видишь, вот они еще не на глиссере, сейчас они Ага. выйдут, и не будет от них волн, почти не будет от них волн. Просто скользить будут по верху, и все, как по маслу. Здорово, интересно. Котик, почему ты все время мяукаешь? Почему? Что тебе не нравится? А ты котик или кошечка? Говорят, что это он на котенка так реагирует, да? Да. Какие Я котята? не знаю. То есть мяукает. По идее, видишь, не дается, смотри, не хочет, чтоб ты. А этому дается, Валерия. И больше никому пока. Может, он по Юре скучает, а коты помнят, кстати. Ну, Может, насколько я знаю, коты комфортно, у них нет. Ты собаки. Нет, ты знаешь, что я вот недавно смотрела несколько видео на эту тему. Да, помнят, они скучают. И обижаются. Слушай, как интересно, когда коты обижаются. Прям видно. Или злятся, знаешь, прям заметно. Ну, вот она видит. Ага. Ну, у меня такая реакция была у кошки. Мгм. Когда котенок был маленький на даче, Мгм. у кошки, и у нее материнские чувства проснулись, и она пыталась куда-то тащить за шкирку. Он его хотел за шкирку утащить Интересно. куда-то. И выкинуть в воду. Не знаю, но почти Или ухаживать за это ним. странно для кота, потому что он такой. А, Если бы это была кошка. очень. Котик, какие у тебя необычного цвета глаза. Чопа. Юра поймал там штук пяток рыбёх. Так, вот так Игорь распределился у нас здесь. Палаточку поставил.
Так, а вот я увидела, что там еще какой-то шатер есть. Давайте туда подойдем, посмотрим. Ребята, это сарай такой. Ничего не увидите, сейчас уже вечер, темно, 10 час вечера. Просто белые ночи идут, поэтому... Кто-кто в зеленой палатке живет? Кто-кто в невысокой живет? Рядом с водичкой. Скворечники тут везде. И вот интересно туда еще сходить, на ту сторону. Такой вот вечерний сабантуй, поминки по хозяину этого острова. Вот уже я расставила тарелочки. Они Вот. виноваты. Кабаны? Да, если ты их не обижаешь. Ну, Если у не них знаю. Если маленькие поросята, Вот. могут И, в общем, 3 часа ночи, темно, там хрюкают. Тут что-то плюхнулось слева от палатки ночью. Видно большое тело какое-то чье-то. В общем, я выпила 2 таблетки пустырника, после чего смогла уснуть. Думаю, ну невозможно. ну вообще да, ночевать так вот В новых местах особенно. тяжеловато. В новых. Коля спит сном младенца, хоть бы что. Медведи. Мы на болоте как-то вот Медведя тоже. хуже, да. На Вьюне как-то. А я прочитала видео, что на Вьюне есть медведи. Слушай, рядом с моей дачей есть медведи, оказывается. Да? Недавно... В Подмосковье да, много. Недавно опубликовали, по новостям показывают, что по дороге бежал медведь, его засняли прямо. Ну, он убежал в лес, но это был медведь. Но по дороге машины. Не, люди ехали, и там говорят, ой, что это такое там? Ни хрена себе, это медведь. Ну, он побежал и убежал в лес. То есть, ну, это опубликовали, и это было рядом с моей дачей, там, километров 30. Сейчас очень расплодились медведи, не громадные особи. И я как раз тоже, что в Подмосковье много медведей тоже как раз. Некоторые еще их кормят. Ну да. Вот они обнаглели, на дорогу выходят, требуют, давай. И вот мы на Вьюне. Болото. И я думаю, что ходят дикое такое место. Мы в какой-то высоченной траве выше головы натоптали место, поставили палатку. И Коля говорит, как хорошо, на километре никого нет. Так спокойно. Я думаю, нет, пусть бы уж кто-то был рядом человеческий на самом деле, чем медвежья какая-то сущность. Сейчас еще, думаю, вылезет, и что делать? Это хвоя. Ух ты, какой хороший огонь. Мы тоже как стояли на одной речке, Супромля называлась речка, метров 5 шириной. Мы стояли на одном берегу, а с того, тот лесной был берег, и с того приходили кабаны, видимо, пить. Они настолько достали нас уже. Ну, на них крикнешь, и убегают. И причем мы так, мы уехали на рыбалку, там в другой заливчик, приходим, и я смотрю, свежие кабаны, следы кабана, одного видно. Но он ничего не тронул у нас, вот не залезал никуда, ни в палатку, ни в еду, ничего вообще. Даже странно мне было, почему. Побоялся, видно, не знаю. Может, для него это невкусно. Для кабанов это все вкусно. Хотя да, кабаны, они Ну, как эти свиньи, сидят это же мирненькие, всеядные. Да. Ну, свинки безобидные, если ты на них не охотишься. Если их решил Если у пострелять. них нет поросят. Леса, ребята. Я сейчас пришла на другую сторону острова. Сейчас это, наверное, 3:30. Я лисичку увидела. Вот то может все съесть со стола, если оставить. И прикармливать ее нельзя. Они могут быть потом очень настырными. Смотрите, здесь тоже уютно, хорошо. Здесь открытая ладога выкла. Здесь такой простор. Восход. Комары зажирают. Сейчас попробуем поймать в объектив лису. Что она так мелькнула, она меня увидела и сразу убежала.
А это я пришла теперь обратно на нашу сторону. Здесь тоже уже на небе восход обозначился. Хотела искупаться. Вода теплая, теплая. Но раздеваться комары все-таки летают. Но комары летают волнами. Может, они сейчас исчезнут. Просто не хочется комарам подставляться. Кисик. Ты кисик? О, зевачит. Загнул. Поэтому одному здесь вот с этим стаксель-автоматом очень удобно. Угу. И я его и не меняю. А Гену мне одному тут на это вот Гену не справится. Она большая, но она, конечно, дает скорость. Но... Сколько у тебя максимальный километров в час идешь ты? Было, допустим. И сколько в среднем ты ходишь, с какой скоростью? Ну, все зависит от ветра. Угу. Ветер хороший, ну, бывает до 5, до 6 узлов я раздвигаюсь. Это, если умножить на 1,8, ну, грубо говоря, в 2 раза. Не прибавляй, 5 километров в час. 5 километров в час где-то, да? Нет. 5 узлов это умножить на 2, 10 примерно. Ну, не 10, 9 километров в час. О, ну так это очень большая скорость, насколько я понимаю, для яхты. Однажды я разогнался до 7 узлов. Ага. Но это был очень крепкий ветер. Яхта так вот лежала на борту. Здорово. Угу. Уже так как-то страшновато было. Угу. А так обычно вот я хожу 4-5 узлов. Угу. Ветер слабенький. 2 узла идешь под парусом, не спеша, не торопясь. Да. Мотор то же самое выдает, те 5 узлов. На моторе вот я иду 5 узлов. Мы вчера шли. Смотрите, вот эта лестница, увитая плющом, и там открыто окошко, это для кота Чопы. Туда может сам заходить, кушать и выходить. И еду ему привозят. Валера, а ты когда-нибудь плавал вот вдвоем длительное время? Вот на своей этой самой лодке этой? Было такое? Или тебе как-то не очень комфортно? Нет, так, временные пассажиры бывают. Угу. А так, чтобы был постоянный член экипажа, нет. Не получалось у меня. Ну, то есть все-таки ты справляешься один? Ну да, пока. Здесь на этой лодке все сделано под одного человека. Все вот концы выведены в кокпит. Не надо сюда выбираться там. В других яхт бывает лебедки стоят прямо на мачте. Надо сюда прийти и тут поднимать. Да. Все делать. А там все в конце. Потому что до меня старый хозяин ходил тоже один. И он все сделал под себя. Ну, может, и там до него тоже делал. То есть она вот так, для одного человека можно управляться. А ты где купил? В Финляндии купил эту, да? В Финляндии купил. Мариша, можешь снять? Старайся минимально двигать камерой. То есть вот навела на него, где он ест с головы. Стоит с головы. Ага. И прям замерла. Двумя руками подержи. Двумя, чтобы камера вообще не шевелилась. О, у меня появился помощник оператора. Давайте дзынь-дзынь. Доброе утро. Игорь, доброе утро. Спасибо. Теперь Маришку снять. Во. Наше новое утро на острове. Ночь, покой, луна, вода. Вдохновенья больше нет и не будет никогда. Это шедевр, понимать надо. В моей гармонии душа такие песни поет, что всем потом плакать хочется. Да мне уже хочется. Ночь, покой, луна, вода. Валидолу бы сюда.
А Бараш в это время хотел утопиться от того, что вдохновение его покинуло. Ну да.